Росія застосовує нові деталі у шахедах, що дозволило їм долетіти майже до офісу президента. На Курщині Реби ЗСУ заблокували роботу російських дронів. І чи замінять роботи військових на полі бою? Про це говоримо із головою центру радіотехнології Сергієм Безкресновим на псевдофлеш. Вітаю вас. Доброго дня, бажаю здоров'я усім. Розумію, знаєте, що це одне із найпопулярніших питань зараз. Що це за така таємниця курського ре, перед яким усі російські дрони не можуть працювати? Росіяни нібито у своїх пабліках скаржились на такі міфічні американські реби, які задавили ворожі дрони, і каби за даними якраз таки їхніх ресурсів, навіть дрони з оптоволокном не могли працювати, тому ворог залишився без розвідки. То що це все таки було? Ну, действительно, видите, сейчас новые технологии настолько играют роль в современной войне, что все больше и больше у простых даже телезрителей возникают вопросы на эту тему. Особенно, когда мы слышим слова там FPV, рэп, радиоразведка и другие вот такие популярные, популярные темы. Мы не афишируем публично то, что происходит на Курском напрямку, особенно в плане технологий, к чему относятся и наш, наши средства РЭПа. Эту информацию мы получили из каналов противника в один момент два крупных канала миллиона противника опубликовало информацию о том, что их войска не могут противостоять нашим ударам наш, наших ребят на Курском напрямку, потому что их связь упала, их дроны все тоже упали. То есть и была высказана версия, что Украина был применен, применен какой-то там секретный, знаете, там рэп Третьего Рейха, поставленный от партнеров. На самом деле не могу много об этом рассказывать. Скажу только, что как и по всей территории Украины, так и на территории э, Курщины мы используем РЭП, который на 99% украинского производства. То есть нет никаких сакральных РЭПов, которые произведены где-то там э, на предприятиях НАТО и которые нам передали для этой операции. То есть я еще раз скажу, это благодаря нашим разработчикам, конструкторам украинским, которые, украинским, которые формируют и создают РЭП как малый РЭП, окопный а РЭП, который размещается на технике и прикрывает эту технику так и РЭП более крупного масштаба, который закрывает операцию вот такого вот уровня. Единственное, конечно, я могу добавить, что это стало возможным благодаря четкой стратегии, четкой тактике и четкому взаимодействию между нашими подразделениями, самыми разными, которые используют вот эти вот средства РЭБа, и другими структурами, потому что мы понимаем, что РЭП может мешать и нам самим, да, то есть мы тоже используем разведывательные крылья, мы используем также самые FPV, поэтому очень важно в этом балансе заглушить противника, нанести ему технический, скажем так, урон в этом направлении, но при этом не мешать своим. Поэтому это вот была такая демонстрация, как наши ребята, репосы умеют это делать, и, как мы видим, противник это заметил и оценил. Не запитати стосовно того, що росіяни повідомляють про те, як ще й ЗСУ вдосконалює техніку, таким чином, щоб дрони на оптиці не могли бити у вразливе місце. Розкажіть, якщо можна про це говорити, як це працює, і як ми ще протидіємо оптоволоконним дронам? Бо, наприклад, той же Кирило Буданов вважає це величезною проблемою для нашого війська. Но это не есть тайна не для наших телезрителей, не для нашего противника. То есть дрон на оптоволокне, по большому счету, это такой же FPV-дрон, как и обычный, только у него нет радиоканала управления. На этом дроне находится большая катушка, которая, на которой намотано 10 километров оптоволоконного кабеля, он похож на леску, и дрон летит, и за ним разматывается вот эта вот леска, да, и назовем так. И этот дрон управляется по вот этой оптоволоконной линии, поэтому на этот дрон не могут воздействовать средства средства Никакие. Просто потому что дрон и картинку передает, и каналы управления у него проходят по вот, вот через вот эту, скажем так, проволоку. Да, давайте ее, ну, назовем упрощенную. Эти дроны являются проблемой и для нас. Мы сейчас тоже начинаем их использовать активно и для противника. И, к сожалению, до сих пор Всеми нашими научно-исследовательскими институтами, как и военными, как и гражданскими, не было придумано решение, решение, которое будет дешевое, которое будет легко масштабировано против вот этих вот дронов. Эти дроны, они имеют возможность залетать и в леса глубокие, потому что там сигнал не теряется. Эти дроны, скажем так, не боятся, как я уже сказал, э, РЭБа, они не боятся потери связи. То есть и они в первую очередь атакуют нашу дорогую технику. Поэтому решение все еще ищется, подключаются гражданские коллективы. У нас был проведен хакатон Министерства обороны, где тоже гражданские разработчики представляли все свои мысли, как еще можно бороться вот с такими дронами, которые управляются по оптоволокну. Вот. Пока мы используем самое простейшие решение, в том числе мы пытаемся ставить какие-то защитные сетки, мы пытаемся делать защитные там бампера, вот, на нашу технику для того, чтобы минимизировать урон и ущерб от этих дронов. Для того, чтобы, например, такой дрон, скажем так, не сдетонировал напрямую, а броню, и чтобы кумулятивная струя у него сработала, сам дом сдетонировал хотя бы на каком-то расстоянии дальше, чтобы минимизировать вот эти вот э, ущерб этот. Противник делает точно так же наши, так, так само и наваривает мангалы на танке. Кто видел, понимает, о чем я говорю. То есть это металлические конструкции, которые в принципе защищают и как от простого FPV, так и от FPV на, на оптоволокне. Но решение мы ищем это. Більша проблема в этом году, і ми його об'язуємо до найтіта. Сподіваємось, дійсно вирішення проблеми буде цікаво ще про такі російські, скажімо так, розробки? Теж запитати у вас, от зокрема про деталі, які використовували росіяни проти нас, коли били в новорічну ніч шахедами. Ви, зокрема, писали, що це деталі для сільського господарства. принаймні так на них було написано. Як думаєте, чому саме їх почали застосовувати? Чому саме такого призначення? Чи це вплив? санкций на ворога, чьи такие новые методы ведения боя у них? Да, ну нашим даже зрителям нужно сначала рассказать, кто еще не знает про шахет. Дело в том, что шахет он ориентируется, он не управляется на всем протяженности полета, в него закладываются координаты, по которым он летит, по маршруту определенному, и эти координаты, в том числе и цель, она выбирается и отслеживается только по сигналам спутниковой навигации. Вот. И так шахет летит к цели. Если он теряет сигнал спутника навигации, он э, пытается выходить из зоны работы РЭБа и снова искать сигналы навигации спутников и снова и снова. И вот наша задача э, не допускать ему, не давать ему возможности ориентироваться на территории э, Украины и искать свои цели. Для этого мы используем систему подавления РЭБ, которая глушит сигналы спутниковой навигации по всей территории Украины. Вот наши зрители много задавали вопросы, почему например мой там э, iPhone по ночам уезжают куда-то в Турцию, возвращаются обратно. То есть это как раз работает вот такие вот системы. Но наш противник тоже борется с этим и ставит на свои шахеды изначально специальные антенны, которые работают в условии РЭБа. И вот это, чем антенна это лучше, чем она больше и лучше работает против РЭБа, тем больше у шахеда поразить шансы цель. Вот. Поэтому россияне пытаются использовать самые разные антенны. Вот эти специально это называется серпи антенна то есть антенна, у которой диаграмма направленности формируется, там, скажем так, особым способом на спутнике. Вот. И в новогоднюю ночь они на нас, против нас применили не российскую серпи антенну комета, которую мы видели, не иранскую традиционную серпи антенну а новое изделие — это китайская серпи антенна то есть на ней снизу написано, что это деталь для сельского хозяйства на английском языке. Вот. И мы сейчас пытаемся понять, чем это вызвано, потому что причин может быть разные. Во-первых, эта антенна может быть банально лучше, да, и ориентируется у нас, шахеды будут лучше. Эта антенна может быть, потому что она более дешевая, чем иранские антенны. Эта антенна может быть использована, потому что есть дефицит с иранскими антеннами. И как вариант это может быть влияние санкций. Россияне не могут выпускать свою антенну Комета, российскую, которая называется российская, но сделана из иностранных компонентов. you <laughs> и пытаются искать внешние рынки, вот китайские изделия для того, чтобы применять на шахедах. Но мы это достаточно быстро скоро выясним, потому что эта антенна применяется везде, в том числе и на кабах, для ориентирования и поражения цели на капов. Но по крайней мере постоянно что-то происходит на шахедах, то есть мы видим, как это технические группы в Алабуге работают над этим, то есть в том числе вот теперь появилась эта антенна. Но это один из из из, из, из таких примеров, что у них по-прежнему ведут роботи розробки в этом Ну, наші розробки теж не стоять на місці, і хотіла у вас запитати стосовно крилатої ракети Трембіта, яка, е, начебто, має обдурити російську систему. ППО її можна буде використовувати як приманку, адже вона недорога у виробництві близько трьох тисяч доларів е, за штуку, і не надто далеко летить до 200 кілометрів. Але може допомогти виснажити російську ППО. Принаймні е, так пишуть про неї аналітики. Mm -hmm. Можете розповісти більш детальніше про плюси цієї розробки. і Чи відомо вам дійсно, коли можуть бути тоді перші застосування, і чи тільки як приманка вона може працювати? Так, e, да, безусловно, у нас много команд, много груп, предприятий, працюють над розробкою різних ракет. Я хочу заметить, що все, що ми зараз афішируємо, тобто ми його називаємо касая дрон. Отак, или ракета дрона, дрон. Іноді називаються ракетою. На самом деле, це дрон з он, он летает, Просто у него используется реактивный двигатель той или иной комбинации. Ну, по большому счету, и российскую крылатую ракету тоже можно назвать. Там дроном у нее тоже есть крылышки, есть двигатель. Поэтому вот эта вот ниша и черта, где ракета переходит в дрон, она очень такая тонкая. Также организованный дрон, о котором вы сейчас рассказываете, то есть Тримбита это дрон, который имеет крылья, но у него Используется очень дешевый реактивный двигатель пульсирующего типа. То есть, это двигатель очень известен тем, что у него очень страшный, очень мощный звук, там порядка больше 100 дБ, насколько я помню, силы этого звука. То есть, э, россияне используют подобные двигатели в своих э, дронах, которые предназначены для тестирования систем ПО. То есть они оранжевого цвета, то есть, многие их там видели, специалисты, как они устроили. То есть преимущество этого решения в том, что такой двигатель очень дешевый, такой двигатель может летать на обыкновенном 95-м мизине, ему не нужен какой-то там авиационное сверхтопливо, такой двигатель имеет психологическое и дрон воздействие, потому что противник однозначно будет пугаться. И основная задача вот таких дронов это действительно отвлекать системы ПВО, он не будет точно, он не может поражать, как крылатая ракета, цель с точностью до метра, его можно отправлять лишь приблизительно, но он может выполнять две задачи нести боевую часть около 20 килограмм, как заявляет производитель, и нанести нанося огневое поражение нашему противнику до 200 километров. Либо может быть целью для ППО, потому что вот этот двигатель он очень сильно видно виден для систем противовоздушной обороны, особенно он легко захватывается системами ПЗРК типа там игла, «оса» и так далее, игла, стрела. И россияне будут тратить свой запас, который не бесконечен, тоже достаточно дорогой, для уничтожения вот этих дронов. И производители, разработчики правильно мыслят, это так же, как сейчас вместе с шахедами, И это вот самый популярный вопрос, что сейчас происходит. На самом деле шахедов не стало больше. Шахедам добавились ложные цели обманки и добавилось в раза, наверное, в три больше, чем самих шахедов, которые предназначены для того, чтобы вот выводить из строя системы нашего ОПО в плане их ресурсов, да, траты. То, чтобы наши ребята, мобильные огневые группы тратили силы на сбивание вот этих вот гербер и пародий. Это БПЛА, которые не несут заряда, а запускаются вместе с шахедами, чтобы наши ППО-ракеты тратила это Далее. Вот мы преследуем ту же самую цель запустить много таких вот реактивных там шахедов аналогов шахеда, только это будет называться, скажем так, там ракета касая, там дрон на Россию, чтобы они просто тратили свою ПО и сходили с ума от количества. Мы можем их за небольшие деньги сделать очень много, и это будет ощутимая проблема для них. Дуже цікаво, що почути вашу думку щодо е, технологій, які можливо можуть стати проривом е, під час цієї війни. Ви розповідали, що зараз запит від військових в першу чергу йде на літаючі дрони, а от роботизовані платформи або ж наземні роботи на другому місці. Хоча недавно операція Хартії показала їхню ефективність, і тоді роботу десятків комплексів забезпечували військові на другій лінії. Але саме силами роботів вдалося створити умови для просування. людей. На вашу думку, наскільки це ефективна технологія у ведении війни, чи дійсно це можна вважати прорывом? Когда мы говорим про беспилотные системы, всегда наши зрители и всегда просто обыватель думают о том, что летают. На самом деле беспилотные системы это те катера, которые плавают и наносят ущерб нашему противнику. И это те же самые наземные роботы, которые тоже управляются, тоже наносят ущерб нашему противнику огневой, боевой и выполняют различные задачи. Этих роботов в данный момент у нас в Украине производителей много, порядка 50 производителей, которые их способны выпускать, которые показали, но там есть целый ряд проблем. Проблем, начиная от бюджета, который выделяется на эти дроны, проблемы кодификации этих дронов, проблемы, связанные с частичной закупкой этих дронов, получение госзаказов от государства, то есть это такая отдельная ниша. И одна из проблем связана с тем, что боевые подразделения не совсем понимают, зачем и как их использовать. Поэтому, когда боевому подразделению дают выбор, а у них бюджет тоже не ограничен, мы должны понимать и по субвенциям, и прямые бюджеты, и, и, закупки Министерства обороны тоже не бесконечны, не безграничны. И когда боевому подразделению дается выбор, либо мы вам дадим, например, тысячу FPV-дронов или одного наземного робота, боевые подразделения понимают, что им делать с FPV, и понимают, как их использовать и насколько это важно. То есть есть вопрос. Но сейчас вот производители все больше и больше обучают ребят и показывают, какие задачи могут выполнять наземные дроны. А основная самая задача наземного дрона – это спасение жизни людей, это эвакуация раненых с поля боя, это доставка продовольствия и амуниции на поле боя, то есть не, э, если мы видим, что мы до, до какой-то огневой точки не можем доехать, потому что она под постоянным обстрелом, нам не надо туда посылать бойца на машине и чьей жизнью мы будем рисковать. Мы туда отправляем робота, который на гусеницах или на колесах привезет туда все, что надо, и вернется обратно за следующей партией. Если дрон будет уничтожен противником, а противник тоже понимает, что такое наши дроны, они охотятся FPV за этими дронами, то тогда мы лишь потеряем железо. Да, дорогое, но железо но мы сохраним человеческие жизни. Когда мы будем идти в наступление, а такое будет рано или поздно, то есть я в это верю, то есть наши ребята пойдут не по минным полям, как это было два года назад на, на направлении южном, а пойдут роботы в это наступление, прокладывая дорогу по этим минным полям. Вот. Поэтому задача и роль этих роботов, я уже не говорю про минирование, разминирование, про то, что можно на них ставить там разные системы пулеметов, рэбов, это целая отдельная ниша. Вот. Но в данный момент надо просто понять, еще раз я подчеркну, что тут нет зрады. Тут есть проблема, что у нашего государства не бесконечный бюджет. И мы этот бюджет распределяем по приоритетным направлениям. Для нас сейчас в первую очередь приоритетное направление – это ударные БПЛА, это дипстрайки. Это наш ответ Российской Федерации, это наше оружие, это наша возможность им показывать какие-то вещи, которые им надо показывать. То есть поэтому это для нас приоритет номер один. Вот. На втором месте это FPV, потому что мы понимаем, что FPV фактически вместе с пехотой держат фронта. Мы не можем от этого отказаться. Наземные роботы идут, к сожалению, в приоритете чуть-чуть дальше – Ну, я вірю, що наше посударство й будуть займатися Приде час. Так, ми теж на це сподіваємось, і величезне вам дякую за цю аналітику. Дуже завжди цікаво почути про наші новітні розробки. І будемо сподіватися, вони будуть працювати якомога швидше і будуть берегти якомога більше життів наших збройних сил України, наших військових. Нагадаю, що говорили із головою центру радіотехнології Сергієм Безкресневим на псевдофлеш. Дякую вам.